Вы помните? Вы все, конечно, помните. Как я стоял, приблизившись к стене, взволнованно ходили вы по комнате, и что-то резкое в лицо бросали мне. Вы говорили, нам пора расстаться, что вас измучила моя шальная жизнь, что вам пора за дело приниматься, а мое дело катиться дальше вниз. Любимая, меня вы не любили. Не знали вы, что в сонмище людском я был как лошадь, загнанная в мыле, пришпоренная смелым ездоком. Не знали вы, что я в сплошном дыму, в развороченном буре бытия с того и мучаюсь, что не пойму, куда несет нас рок событий. Лицом к лицу, лица не увидать, большое видится на расстоянии. Когда кипит морская гладь, корабль в плачевном состоянии, земля – корабль. Но кто-то вдруг за новой жизнью, новой славой в прямую гущу бури вьюг его направил величаво. Кто же из нас на палубе большой не падал, не плевал и не ругался? Их мало. С опытной душой, кто крепкий в качке оставался. Тогда и я под дикий шум, но смело знающий работу, спустился в корабельный трюм, чтоб не смотреть людскую рвоту. Тот трюм был русским кабаком, и я склонился над стаканом, чтоб, не страдая ни о ком, себя скупить угарь пьяный. Любимая, я мучил вас. У вас была тоска в глазах усталых, что я пред вами на показ себя растрачивал в скандалах, но вы не знали, что в сплошном дыму, в развороченном буре бытия с тобой мучаю, что не пойму, куда несет нас рок событий. Теперь, когда прошли, я в возрасте ином, и чувствую, и мыслю по-иному, и говорю за праздничным вином хвала и слава рулевому. Сегодня я в ударе нежных чувств, я вспомню вашу грустную усталость, и вот теперь я сообщить вам чусь, каков я был и что со мной сталось. Любимая, сказать приятно мне, я избежал падения с круче. Теперь в советской стране я самый яростный попутчик. Я стал не тем, кем был тогда. Не мучил бы я вас, как это было раньше, за знамя вольности и светлого труда готов идти хоть до Ла-Манша. Простите мне, я знаю, вы не так. Живите вы с серьезным, умным мужем, и не нужна вам наша маята. И сам я вам ни капельки не нужен. Живите так, как вас ведет звезда под кущей обновленной сени. С приветствием вас, помнящий всегда, знакомый ваш.
Сергей.